Если есть спрос, то остальные все вещи в бизнесе, они подтягиваются. Когда у тебя стоит очередь за маслом или за фильмами, то это хорошая проблема. Ты говоришь, окей, я просто сделаю больше кинотеатров или я произведу больше масла. В моем опыте я попадал в бизнесы, в которых ты не можешь сказать, давайте накопим товар и потом продадим. Когда я работал на Новоизландский молочный совет, мы доили коров каждый день. И молоко производилось каждый день. И ты должен был его продавать каждый день. Если ты его не продал сегодня в каком-то виде, в виде масла или сухого молока, оно киснет. Поэтому ты не можешь сказать, ну слушайте, я на склад это положу, продам завтра. Когда мы работали в Дисней, у нас выходили фильмы в кинотеатры, и ты должен был их продавать, пока они в кинотеатрах. Как только падает спрос, кинотеатры убирают фильмы. То есть они прям смотрят, половина зала заполнена, все, убираем фильм, ставим новый.